Оля пришла? Не, Оля пришла. Не, я все чувствую, что я застряну. Правда, Оля поедет? Главное, колесико здесь не зацепить. А, čia geriausias iš tikrųjų. Колесики хотя бы там нет. Ну, слышь, хочешь, я постою, подожду, давай. Цепись колесико, цепани. Я тебя заточу. Kaip nečiai neįdomi, ne? Колесико нужно зацепить. Сейчас подойду. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, может, кончу тебя как буду. Ты еще не поедешь? Я потом по колесику. Давай. Варик! Гоняй меня. Ой, я не знаю, что делать дальше. Вон, цепани. Цепляй просто. Цепани. Да. Блин, я не зацепил колесико. Почему? Ну я не достаю. Попробуй как-нибудь. Нельзя колес. Нельзя? Нельзя. Вот так вот, нельзя колесико. Вот. Значит, как-нибудь одолеть, давай. Ну еще раз попробуй, если не поедешь, то все. Держишь, да? Айса, прыгай, потом Делать. Желтый. Nu, pilnas tinklas darosi dabar. Я почекал, блин. Sako, jeigu nebegalėsiu, tai viskas, kas tai nesikeis. Kas čia taip sakė? Galima pagulėti vis tiek kamščių. Отцепляй. Ой, не. Давай, цепляйся. А куда ты? Prie geltonos. За желтый трос. Там кто? Aukštis 0,5 kilometro. Čia palaikoma kompanija. Aukštis toks ir toks. Ну, как? Знаешь, О, так, пошукай не надо. Пошукай головайся. Blet, kai man jau rankai skauda. Patikėk, Ką? man labiau. Tai, kad aš ieškau vis Jau geresnių. pabaiga. Pamenu, pasidėjęs jau žinių, čiūvas pavykai sėdėti lauks. Vidai, aš matau, kad užvengi, čia dar ne pabaiga. Grįžti žymai likus. Ai, šitas tai toks paprastas. Nu, tai tu jau lipi? Aš kažkur tą pusę ištrinsiu. Kodėl? Nu, tai kad, karočiui, nu, užpės žiūrėt, nebent jinai iš jų vieną filmuką padaryti, galima kažkaip padaryti. Ten. Oi. Jinai ten karštasi. Ant tų bokštelių kiek jinai laiko užtrunka. Aukštis kilometras, pupsas leidžiasi žemyn. Ne, dar ruošiasi ir galvoja, leistis, nesileistis. Dar kartą mamai linkėjimus.
Опять катиться? Да. Ну, а там что ждет, так это мы не знаем, когда Там приедем. конец. Там потом еще раз катиться. Ага, и все? Ну, вроде да. Да, ну после этого так весело. Еще раз хочу эту детку пройти. Давай, Важок. Что? Все, большой. Palauk. Ir štai įvyko problema. Pupsas nedavažiavo iki galo, tai pažiūrėsim, kaip jam ten seksis. Žvengi iš mane, jo? Gerai, kad jis nevažiuotų tik. Opa. Prisitraukim, prisitraukim. Ой, Володя, просто купил час лишнего. Все, užlipo.